А, да, с прямо. А, ну вот это с этой и есть, да. Раздавали так толком, мы не раздали вот Говорю, поехали сюда тут спокойнее. Это самолет или нет? А, ракета? А, она. Это как самолет вроде, да? Да, вообще не видно. Хоть бы от хвоста что-нибудь видно было. горит. И она три давят сильно, а так-то не давит. Ее разворачивает. А надо. На Васеловках пожарна часть. Приїхали к нам капілани, привезли гуманітарну допомогу. Спасибо церкві міністра Володимир за помощь. Дякую. <гуми> да, да, да. Щиро вдячність церкві міста Володимир за допомогу людям. А а ти ж Славик Пастор церкви? церкві, да? да. а а так? Церква це. Mm -hmm. Ну автобус Когда огромное спасибо всем, кто приезжает, кто собирает, кто привозит и так далее, потому что, ну благодаря вам мы уже третий год вот так выживаем. Ну, а Бог, год, слава богу, все, спасибо за ну, все. Да. Господь располагает. Я понимаю, что кто-то деньги жертвует, кто-то продукты, кто-то привозит, кто-то кто время, время кто-то транспортом визит, и так транспорт, далее. Все, да, все, да, это все, да. Очень много, Одно потому, к, что к одному. И, ну Бог знает каждого. И знает Именно, да, слава богу. Спасибо за расположение сердец. Все, с Богом, будем ехать. Счастливенько. Спрашивают, сколько пакетов выгружать. Сколько скажете, столько и выгружать. 69 человек тут получают, если, если есть только, если нету, то на подвале чисто 29. Ах, то у вас хорошо. Есть 69 штук. Ну помогайте, 69. Они тут раздадут. А. Либо на кочку наехали, может, масло открылось какое-то. Новесянка гімназія. Тут вигрозили 62 пакети. Дуже дякуємо вам за допомогу, за те, що ви приїжджаєте за те, що допомагаєте нам. Всі люди вам вдячні. Дякуємо за співпрацю громадська організація стежки надії місто Львів з Володимирською церквою. це все їхні, значить, їхня допомога. Дуже дякуємо. Ви нам дуже добре допомагаєте. Оставай, оставай. Я думаю, она будет...